Турция – это истинный рай для любителей ходить за покупками. Шопинг в Турции приносит массу положительных эмоций. Магазины и лавки здесь работают до поздней ночи, что называется до последнего клиента. А ассортимент товаров поражает воображение даже опытного шопера, а продавцы с удовольствием торгуются. Спрос на турецкие товары настолько велик, что уже много лет подряд организовываются специальные шоп-туры в Турцию. Очень емкое понятие шопинг в Турции я бы разделила на основных 5 направлений. Первое – это текстиль. Что он включает в себя? Это одежда, постельное белье, постельные принадлежности, обувь, полотенце, детская одежда и так далее. Второе – изделия из кожи, что включает в себя верхняя одежда, сумки, обувь, ремни, кошельки. В Турции насчитывается большое количество фабрик по изготовлению изделий из кожи с высоким уровнем качества продукции и доступными ценами, как на местный рынок, так и на экспорт. Турецкие ковры – это одно из самых известных ремесел с древней историей и традициями, которые занимают особое место в культурном наследии Турции. И еще 2 понятия – это продукты, которые включают в себя сладости, вина, специи, оливковое масло, кофе, и изделия из золота. Украшения, сделанные турецкими мастерами, очень высоко ценятся в мире. А вот отдельным 6-м направлением шопинга в Турции я бы выделила турецкие базары. Ведь не зря же все опытные путешественники говорят, что если вы хотите почувствовать культуру страны, то нужно проехать на общественном транспорте и зайти на местный рынок. Для того, чтобы не только сделать покупки, но и сполна окунуться в неповторимую атмосферу турецкой торговли, я предлагаю вам заглянуть на один из рынков в Анталии, который находится напротив магазина Шимол. И чтобы наша прогулка получилась более реальной и максимально полезной и информативной, на помощь нам придет сестра моего супруга Айсу. Она местный житель Анталии и сейчас раскроет нам все, как здесь говорят, пуф-ногти шопинга по-турецки. Şimdi size sosyete pazarını gezdireceğim. Antalya'daki en ünlü pazarımızdır. Genelde ürünlerin, kaliteli ürünlerin satıldığı veya çakma ürünlerin satıldığı bir pazar. Turistlerimiz ve böyle giyinmeyi seven ama çok para harcamayı sevmeyen insanların geldiği bir yer. Hadi bakalım beraber gezelim. Образно рынок можно поделить на 3 основные зоны. Первое – это кафе и ларьки, где вы можете попробовать местной оригинальной кухни. Затем идет фруктово-овощная площадка и дальше уже вещевая. В таких местах турецкий колорит прям брызжет и старается вовсю вам попадаться на глаза. Стоит только смотреть по сторонам. Вот как, например, аутентичный мужчина, продающий напиток под названием щербет. По лицу Айсу видно, что щербет, прям очень вкусный. Честно, вот прям на любителя. Но да, местная фишка, поэтому можно попробовать. Продавец здесь прям очень настаивал, чтобы мы его выпили. Я думаю, он в доле с щербетчиком. Итак, ценообразование на турецком рынке. Различают 2 варианта цены – написанная и устная. Цены указаны в турецкой лире. Курс я вам сейчас покажу на экранчике. Если цена написана, это хорошо для вас, как для иностранца. Значит, что цена одинаковая для всех, как для местных, так и для вас. Но в этом случае поторговаться у вас уже практически нет шанса. В крайнем случае, например, если вы взяли несколько вещей, можно попросить небольшую скидку. Айсу поделилась несколькими советами и лайфхаками. Я думаю, вам это будет тоже интересно. Итак, совет от Айсу номер 1. На рынке нет терминалов, нет банкоматов. Если вы будете расплачиваться долларами, вам будут давать сдачу лирами по невыгодному курсу, поэтому берите на рынок наличку в местной валюте. Совет номер 2. На рынке нет примерочных кабинок, поэтому если вы захотите что-то примерить, возможно, это будет удобнее сделать, если вы будете в платье или в длинной юбке.
Если вы не разговариваете на турецком, то на рынок лучше идти с калькулятором или с телефоном. Местные жители тоже не все разговаривают на русском и на английском, поэтому с помощью дальних гаджетов легче понять стоимость товара. Четвертый совет от Айсу – это идти на рынок в простой одежде. Так как основная часть продавцов, перед тем, как назвать цену, обязательно посмотрят на вас. Если вы будете дорого одеты с дорогими аксессуарами, то цена, сказанная вам, будет изначально завышена. То есть, чем скромнее и проще вы придете одеты, тем более низкая цена вам будет названа. Если вы придете на рынок в первой половине дня, то вас ждет очень широкий выбор и ассортимент. Если же вы хотите что-то приобрести более выгодно и со скидкой, то лучше приходить ближе к вечеру, к закрытию рынка, так как все остатки продавцы стараются продать, чтобы не везти их обратно. И знаете, я вам могу сказать, что качество многих товаров очень хорошее. У меня, к сожалению, нет ответа на вопрос, почему у многой продукции обрезаны лейбы. По одной из версий, многие модные дома закупают продукцию в одних и тех же местах, а затем просто наклеивают или нашивают свои лейбы. Напишите, пожалуйста, вашу версию в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Так что, думаю, вы будете приятно удивлены, увидев на рынке название очень многих знакомых вам брендов. Следующий раздел – это, пожалуй, самый спорный, но и, наверное, самый интересный для многих. Это ниша реплик, фейков, подделок, как угодно называйте. Вот продавец утверждает, что это оригинальные тестеры из Кипра. Вам все дают попробовать, открыть могут любую абсолютно упаковку. Я не знаю, честно, насколько это законно и официально, но я знаю, что они абсолютно не стесняются и не боятся камеры, и абсолютно спокойно обо всем рассказывают и отвечают на все ваши вопросы. Изначально нам сказали цену за один парфюм 180 лир. Когда мы начали раздумывать и собрались уже уходить, в итоге конечную цену, за которую нам отдавали, это 2 парфюма за 100 лир. Şöyle 100 TL. İkisine 100 TL. 200 TL veriyor. Мы, конечно, парфюм не купили, продавец очень расстроился, но я вам к тому, чтобы вы понимали, насколько можно торговаться и какая реальная цена. В Турции с нами всегда случается шопинг. Так вот, в крайний приезд нас очень огорчило как качество, так и цены. Так вот, я вам скажу, что на базаре много продукции из очень хорошего материала и, конечно же, хорошо дешевле, чем в магазине. Güzel, evet, çok güzel. Bakın yardımcı oluruz şu hafta. И давайте еще немного насладимся фееричным ассортиментом аксессуаров с ценами. 피냐콜라다 아코세페 너의 피부색처럼 drip해 지금 내 핸드폰에 비친 네 모습에 나는 trippin 피냐콜라다 아코세페 너의 피부색처럼 drip해 지금 내 핸드폰에 비친 네 모습에 나는 trippin Yellow pina colada 말보다 헤네시의 콜라타 우리 취향은 너무나 달라 머리부터 발끝까지 힙한 스타일 너는 좀 단정한 애 같아 나를 만나고서 달라져 힙한 말 그를 따라하는 게 cute like pie 동그란 볼살은 밤 같아 I don't know about a lot of things 아직도 I'm young and free Fiyatı ne kadar? 50 TL. 미연하시벌 관심 없지 Cause you got that yellow skin 햇살에는 하얀 skin 만질래 so come and sit 내 차 안에서 하자 kiss 한색의 밤
안에 숨겨놓은 line 나의 only one 바지를 내려놔 우리 엄마가 들으면 안 되지만 네가 들으면 해서 난 말림을 다 이번 여름에 마셨던 술은 다 너를 보기 전에 네가 버득하는 여름에 나 피냐콜라다 내 옆에 냐콜라다 아코세페 너의 피부색처럼 Ben de şaşırdım. Çok ucuzmuş dedim. Hatta aramda diyorum. Az önce sorduğumdan çok daha ucuz. 네 모습에 나는 trippin 나는 trippin 자기야 나를 좀 봐봐 아무리 그래도 취하면 곤란해 드링크에 피나 콜라다 맘에 안 들어도 마지막 잔이야 잠시만 나가서 걷자 오늘이 아마도 여름의 마지막 밤이야 지나가렸음 조금은 가슴에 담고서 우리의 내 감성적이야 왜 이리 너는 몰라 인스타그램 속 따위 다 먹어도 아니지 뻔한 이야기를 하려는 게 아니야 Just wanna talk about you 울리는 게 아니라 말하고 싶어 I love you 말하고 싶어서 love you 다시 한 번 더 love you 어떤 술은 다 너를 보기 전에 네나 버득하는 여름에 나 피냐콜라다 내 옆에 냐콜라다 В Анталии по практике рынок в вашем районе один раз в неделю. Отсюда и большие тележки у всех местных, так как продукты покупают на всю неделю. Этот рынок работает по субботам. Надеюсь, цены вам будет видно, они указаны за килограмм. Evet. Niye aynı yerde? Ne kötüyse. Здесь будет все свежее, широкий выбор и, конечно, вам дадут все попробовать. Bakıyorum bak. Bakın helal et. İyi mi, güzel mi? İyi bir öyle götürelim. Güzel kokuyor. Hadi anlat bizi nasıl sıçıyorsun? Как ты выбираешь? Bunlar kuru olmalı. Şu anda yaş. Yapacak bir şey yok. Сухим должна Bak быть bu kurumuş. щепка. Bu güzel gözüküyor. Ama ben yine de bunu da içimde. Kırılmıyor. Dişinle kırıyorsun. Dişin sağlam mı? Yani. Artık olmayacak ama. Aynen. Fındık ne kadar? Хорошее качество товаров и невысокие цены делают Онтарио одним из самых привлекательных направлений как для жизни и отдыха, так и для шопинга. Получайте удовольствие и наслаждение от любых покупок, в какой бы вы стране ни были. Турция – это прекрасная страна для шопинга, где каждый может найти как полезные и практичные вещи, так и приятные сердцу безделушки. Помните, что на рынках и в небольших магазинах приветствуется ваша инициатива в торге, чем я вам регулярно рекомендую пользоваться. Спасибо большое Айсу за потраченные силы и энергии для этого благого дела. Я надеюсь, что это видео было вам полезным. Если вам понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, это очень помогает его развитию. Переходите на канал, где много интересных и увлекательных видео. Пишите в комментариях, какие вы любите совершать покупки в Турции. И до встречи в новом выпуске. Пока-пока!